Привет, друзья! Вас приветствует канал Кузница Тест-драйва. И сегодня мы с Серегой устраним, надеюсь, что устраним маленькие такие досадные проблемки в нашем Мерседесе Виано. Не глобальные, но очень раздражающие. Это первое. У нас идут на этом автомобиле, на данном, две двери слайдер автоматические. И тут стоит вот такая вот огромная гребенка на контактах. И где-то либо окислился, но я склоняюсь к тому, что окислились контакты, скорее всего приемные, которые стоят на стойке двери. Мы сейчас их наждачечкой почистим. Почему? Потому что когда дверь закрыта нормально, все равно то одна дверь, то вторая сигнализирует мне на приборной панели. Таким красным горит монитор, светом открыто, боковая дверь, не выключается свет. Свет приходится кнопкой в салоне, в пассажирском выключать принудительно. Если честно, это очень сильно раздражает. И оно то появляется, то пропадает. Поэтому мы сейчас путем зачистки контактов берем в руки наждачную бумагу, зачищаем контакты. И дальше, ребята, что еще досадное в этом автомобиле, то, что выявили мы сейчас за практически месяц эксплуатации, 3 недели уже, это скрип сидений. Мы не будем сейчас заниматься снимать сиденье, что-то подкладывать. Это уже крайний случай. Мы вооружаемся двумя вот такими баллончиками. Один у нас смазка наподобие ВД-40. Что я хочу сделать, это смазать замки дверей. И силиконовая смазка. Ребята, для чего? Попробуем таким простым, дешевым методом просто смазать салазки. Потому что у нас салон трансформер. Когда снимались эти сиденья, вытаскивались, это тайна, покрытая мраком. И скрип, я уверен, что идет именно от того, что играют сиденья на салазках. Поэтому сейчас мы все это почистим, смажем, потом проедемся и посмотрим, помогло это или нет. Ребят, цена одного флакона в районе 100 гривен. Это получается, мы сейчас на все про все потратим от силы, то, что мы не весь флакон убьем, правильно? Ну, вместе с наждачкой, плюс отсюда, оттуда, ну опять же, 100 гривен это $3,5. И вот мы сейчас проверим, можно ли потери времени, я думаю, это займет тоже у нас час-полтора, не больше, и $3,5 решить вопрос скрипа и нормальной, корректной работы дверей боковых слайдеров. Приступим сюда? Конечно. Так, давай на эту дверь, я на ту. Работа в принципе не пыльная, но и не скажу, что интересно. Вот, кстати, машина сюда заехала, у меня постоянно сигнализировало, что открытая левая задняя дверь. Иногда помогает с 5-го раза открыл, закрыл она, открыть-закрыть дверь здесь можно только в нейтральном положении коробки передач, либо в положении парковка. Поэтому пробуешь, с 5-го раза может получиться. Ну, тоже лишний раз гонять электромотор, и не надо, и зачем. А сегодня такой, тихий день, есть время позаниматься вот этим вот вопросом. Утопленный в пластике. Не хочется пластик корябать. Главное вычистить те места, где контакт идет, вот именно такие пятачки здесь кругленькие. И вот такая контактная группа стоит еще на самой двери. Она, видите, притапливается при закрытии. Конечно, еще может быть, это и не до конца дотягивает дверь. Это тогда надо ехать регулировать. В чем геморрой вот этих вот автоматических дверей слайдеров. С одной стороны, это очень удобно, но с другой стороны, обслуживание их надо и обращаться к специалисту. Хотя я уверен, если разобраться, ничего сложного в этом тоже не будет.
Кстати, вот на мультиване у меня постоянно я туда ездил. Меня уже там все знали. С этим вариантом мы как бы закончили. Но проверить это уже сможем как бы на ходу. Сейчас мы вооружаемся смазкой. Что я буду делать? Это промазывать замки. Потому что есть скрип на петле. Тоже 2 секунды. Так, ну что, Серега, будем приниматься за сиденье. Ну, убирай наждачку. Я надеюсь, что она вам больше не понадобится. Я тоже. Давай, наверное, начнем с заднего ряда. Как раз посмотрим, как на Мерседесе трансформируется салон. Если честно, здесь ребята из компании Mercedes поработали не на совесть. Все-таки в мультиване, тут признаю, гораздо удобнее и гораздо проще. Здесь, конечно, надо немножко помучиться. Тем более я делаю это, ребят, первый раз. По-моему, одному это сделать из разряда нереально. На фольце делал все один. Раз. А теперь... Кроме того, что мы его подняли, у нас ничего. О! Ха. Вытаскивай. О, вот так вот. Есть, вытаскивай. В принципе, если разобраться, не так трудно. Но, ребят, не так и легко. Тем более весят они как бы немало. Кстати, первый раз сижу на заднем ряду. Я думаю, что если сидеть здесь, то здесь кайфово. Есть какая-то мутатень. Ой. И это просто заглушка. Я-то думал, пепельницей порадуй. Но здесь есть 12 вольт, что нам очень подходит. А вот они. Есть под бутылку место. Есть подстаканник. Управление электромоторчиками, электроприводом, открытие в режим форточки задних стекол. Ну, без зажигания, к сожалению, он не работает. Вообще на будущее, ребят, скорее всего у нас вот это двойное сиденье будет лежать застречеванное на базе постоянно, будет стоять однушка. Потому что у нас в принципе идет, нам надо 5 пассажирских мест и огромный багажник. Или может быть будет убираться однушка, стоять вот такая вот двушка. Ну, поживем, увидим. Ну, кстати, есть вообще классный метод борьбы со скрипом. Это убрать нафиг третий ряд, по-моему, тишина будет обалденная. И получится огроменный багажник. Сейчас мы вот это все снимем, ребят. Это будет, мне кажется... Ну что, это не будет, точнее не кажется, а это будет грузовой микроавтобус большой. Так, ну что, приступим теперь к этому.
Есть. Да, все, профессионалы. Ну, Серега, сам осилишь? Попробуем. Сейчас будет проводиться эксперимент. Если мы знаем, что заднее сиденье поставить одному невозможно. Не, ну может быть кто-то огромный оригинал. То да. То, как оказалось, с передними. О, фиксирую ручки. А ну. Есть. Как раз у нас база нечищенная. Ледяные горбули присутствуют, горбы. То я думаю, что... Ого! А на улице-то метель. Выезжали, ее не было. Заезжали точно. Но пока скрипа я не наблюдаю, кстати. Потому что скрип появлялся сразу. Даже на маленькой скорости. Ну, то, что двери у нас точно работают, поэтому чистка контактов помогла. Ну, вы знаете, пока на вот этом вот кругу я скрипа не увидел. А дальше уже, ребята, когда я поеду... Нет, чуть-чуть что-то сзади, сверчок еще где-то, по-моему, есть. Сейчас еще раз попробую по горбу проехаться. Вот один раз что-то я услышал. А так нет. Ставим машинку под навесик. Такой мини-тест-драйв. Все остальное, ребята, смотрите на канале Кузница Лайв. Когда я выйду на машине и проедусь по дорогам с разным покрытием, проеду несколько километров, и я думаю, что на лайфе все прекрасно слышат, скрипит у меня салон или нет, потому что много комментариев, скрипучая телега. Посмотрим, помогли ли $3,5 и 1,5 часа времени решить проблему. Двери, по крайней мере, лампочка не горит, поэтому реально вот здесь вот у нас загоралось все красно. Двери, ребят, вроде бы проблему мы решили, элементарно наждачкой, вообще 2-копеечное дело, и буквально 15 минут времени. Ну, надеюсь, что и скрипы, хотя бы, если даже 50% скрипов ушло, это уже легкая победа над неприятными звуками в автомобиле. Чтобы не пропустить все, что проходит у нас на проекте, друзья, подписывайтесь на наш канал, смотрите за судьбой этого Виана, что мы с ним будем делать. Какие-то, может быть, и правда вопросы решаются вот так вот 2-3 копеечно. Но больше всего мне понравилось, что нечищенная у нас база. Вот так вот все в ледяных наплывах. Машина проехала. Раньше был скрип дикий. Сейчас я этого не услышал. Один раз на развороте какой-то сверчок прошел. Подписывайтесь также на канал Кузница Лайв. Там тоже происходит много чего интересного. То, что не попадает в формат основного канала. И не забывайте, друзья, что мы куем для вас тесты на земле, в воде и силиконовыми смазками. Пока!